На этой Верховной Раде крови людей. Этот парламент привел страну к эскалации конфликта. Парламент не принял ни одного полезного стране для страны экономического закона. Была борьба за власть, которая уже касалась грядущих президентских выборов. И вот эта агрессия из Верховной Рады, она перенеслась на улицы городов и поселок. Украины уже. На родине я всегда говорю людям, что проблема не в украинском языке. Проблема, биднис, я бедность-корпция луная. Бить, да, бедность-корпция луная однакова, что mm -hmm. украинская, что mm -hmm. российская mm -hmm. мову. Проблема-то в этом, поймите mm -hmm. правильно. Бывшим чиновникам спрятаться, да, уйти от ответственности, необходим вот это состояние конфликта и провоцирования людей, которые просто-напросто начинают уже между собой выяснять отношения. Mm -hmm. Через месяц-два, когда остановятся предприятия, голодные люди выйдут на улицы, тогда уже решать политикам будет поздно. Сейчас конкретное время изменить ее. И для этого необходима политическая воля и уверенность в том, что ты делаешь, что это направлено в интересах страны и народа.